Bentley English. Look car. At the size of the calipers. Check there. Yeah. Very big. Look at that. Yeah. Good brake. Yeah. And do you like Bodrum? Well, I haven't seen Bodrum yet, but so far it looks very nice. Up there on the hill, that reminds me of a place near Cape Town. Mm-hmm. And where are you going now? I'm going down to the harbour. Harbour. To the marina. I want to go to the yacht marina. Harbour. Oh, if I was an Australian, I'd say, I'm going down to the harbour, mate. I'm going to go to the harbour. And the American, how would say? Sure, yeah, boy. I'm going to go down and have a look at that goddamn harbour. In Boston, how? In Boston. In Boston. Oh, dear me. Let's go and have a look at the harbour. No, that's English. I don't know the Bostonian accent. Okay. We're going down. Mm-hmm. Now it's regenerating. Yeah, yeah. Look, other way. Yeah. It's look like magic. Mm. Beautiful. Yeah. We earn energy. Yeah. Always. But now his engine is off. Yeah. Look, zero. Yeah. We don't spend the gas. What do you like in Turkey? I like the people. I like the history. I like the prices. They're very low. And what I want to look at especially is all the cruising grounds. That's why this was my first day on the coast. I want to go and look at all the marinas. Mm-hmm. Because I might want to come and sail here. And prices lowest than Cape Town or not? What sort of prices? Do you mean the food or the beer or? Everything. Mm. In general. It's about the same, similar. And can you say something in South African language? In Afrikaans, ja, ek kan sê goeiemôre meneer. Dis 'n baie mooie dag vandag. Oh no, you mean Khoza? Khoza. Oh, I can't think of anything now in Khoza. Khoza people live in South Africa? Yes. How many? A few million. A few million? You see, in South Africa, there's about 10 different tribes, black mm-hmm. tribes. Tribes. The biggest one, mm-hmm. the biggest tribe is the Zulus. Zulus. And then the Khoza. Khoza. And then others. Mm-hmm. So in South Africa, there's lots of many different tribes. Mm-hmm. And tourists come to South Africa? Many tourists, yes. Tourists love South Africa? Oh, very much. Especially Cape Town mm-hmm. and the game parks to see the animals. Uh-huh. Most of the people come to Cape Town and then they go to see... So main reasons is see animals? Yeah. And experience Cape Town. Cape Town is very beautiful. Mm-hmm. Now we're already near harbour. The marina, I can see, yeah. Harbour. Harbour, mate. Crikey Moses, mate. Look at the harbour. So how many months of the year do you guys travel, or do you travel full-time? I won't travel full-time. One thing I don't like in Turkey is that the drivers are full of shit. No. The drivers in Turkey are full of shit compared to my country. He think we sleep. No, he must give you 5 seconds. I need to jump off, my friend. Yeah. You will. Okay. You will. Maybe you need a jump off later. Okay. Let me check. We will go to ferry. Oh, okay. Don't worry. All right. Be happy. Enjoy your holiday. I will try. So you want to travel full time? Yes, of course, why not? And where, but okay, if you're traveling full time, mm-hmm. you should buy a yacht and go and travel the world on a yacht. On yacht? A yacht, a boat, a sailboat. No, I love roads. I love ground. Okay. So you can't travel in Turkey forever, so if you travel full time, where will you go? Everywhere. In Europe, in Greece, in France. Greece in Italy. Is the same as Turkey. I love Turkey. Yeah, me too, but I mean, after 3-4 times, then surely you want to see Africa, America, South America, Central America, Mexico, Colombia, Ecuador. Here,
We will live here. Is this Hilton? Yes, yes, yes. Okay, let me go. No, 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 no. Please wait. Okay. Okay. Not so fast. Not so fast, boy. Shit, boy. Have you got a bug up your ass? Why you wanna go so fast? You must learn to relax, you motherfucker. Друзья, мы решили покинуть тот отель. Тот Хилтон, в котором мы сегодня жили, и решили переехать в нормальный Хилтон. Здесь у них, в принципе, цена не сильно отличается. А здесь еще ресторан есть, Big Chef. И сейчас посмотрим, как это все будет выглядеть у нас внутри. А, вот здесь еще вот такой есть ресторан. По-моему, 1200 лир я заплатил завтраком за двоих. Но это очень хорошая цена. Вот, у них здесь ярмарка какая-то проходит. Поделочки всякие разные привезли. Бассейн. Бассейн, я думаю, не подогревается, но все равно очень красиво. Воду они не сливают. И отель не новый, но как бы это Хилтон, и он должен быть нормальный в любом случае. Потому что это сеть, и они следят за качеством. Вот здесь картина с яхтой. С размерами яхты. Если вдруг захотите, можно построить. О, у них здесь он находится прямо рядом с мариной. И парковки нет. Вот туда прямо, если выйти, то там будет уже улица с ресторанчиками, с барами, и прям сразу там марина. Here is Big Chef. You can drink and eat from here. Okay. And you can order room too. Okay, okay, thank you. You're welcome. Water in the swimming pool is cold now? It's cold, yeah. Okay. And we have spa sauna fitness center. Always right side is spa yeah. Center. Yeah, spa center. Good. Yeah. Spa, good. Spa sauna 11 morning open, 8 evening close. Okay. Fitness center 24 hours open. Perfect, very nice. Thank you. And you have a French balcony. Okay. Yeah. Okay. Water, tea, coffee free, only minibar, extra. Okay. Okay. For connect Wi-Fi, last name and room okay. Number. Okay. Okay. Do you need something? No. Okay. Have a nice holiday. You too. Enjoy your day. Thank you. Enjoy your day too. Комнатка компактная. Здесь телефон с часами. Ну, все как в лучших домах Парижа. Фен есть, тапочки есть обычные, ручка есть, можно написать что угодно. Компактный. Он сказал, что мини-бары это все платное. Телевизор зато какой большой, гиганто. Написано, что нужно держать дверь закрытая, чтобы москиты не прилетели. Короче говоря, вот такой у нас вид на бассейн. И, ну, на море здесь как бы не выходит. Возможно, те номера, которые у нас за спиной, они выходят на море. А еще они нам дали печенье вот такие, куки. Увидели, что я снимаю на камеру, и решили задобрить меня, дать печенье сразу. Здесь еще кондиционер сразу включается. Что еще у них есть? Ну, обычный стандартный душ и вот это вот... лавандовая серия, это во всех Хилтонах, очень хороший вкусный запах, и мыло, и шампуни здесь, и все такое. Ну, причем этого здесь очень много, оно повсюду. Успокой свой разум, обнови свое тело и пересмотри свою душу. По-моему, это как-то по-другому, ревив. Ревив. Ревайв. Оживи. Revive the soul. Оживи свою душу. Мы останавливались вот этот город, дача который. Там намного был круче отель за 800 лир. И по цене меньше, и комната гораздо больше. И вообще сам по себе отель, ну, реально был круче. Попробуем здесь. Ну, этого зато расположение, он прямо возле марины находится. Оказывается, у них здесь нету Sea View комнат, потому что отель находится вот, ну, короче говоря, за вот этим всем. И просто коридор выходит сюда. И, в общем, возможно,
только вот одна вот эта комната, она куда-то туда выходит, 1301. Ну, здесь у них несколько зданий, и может быть несколько буквально только комнат с видом на море. Видите, они вот здесь везде написали: будьте осторожны, не ударьтесь, и все это мягенькое такое, чтобы головой никто не ударился. Ну, в бассейне, он сказал, вода не подогревается, зато здесь есть сауна и есть спортзал, который работает круглосуточно. Здесь вот такой вот гамак должен быть, душ возле бассейна. И на первых этажах есть вот такие вот балкончики со столиками миленькие. Чуть позже пойдем в спа. Сейчас пойдем чуть-чуть еще погуляем, пока солнышко светит. Вот спа здесь. Спа здесь. Ну, здесь спа и спортзал, соответственно. Мераба. Спроси, резервировать. Если надо, тогда зарезервируй нас. Сейчас мы узнаем. Да, здесь три этажа. Первый, второй и третий. Мы, по-моему, на третьем этаже живем. А вот эти номера, они более солнечные. Вот в этом здании. На это обратите внимание тоже, если будете заселяться, вот эти вот номера, сюда солнце будет всегда светить, и они такие более светлые. А у этих номеров выходит сюда на север, на бассейн. Ну и у этих тоже выходит на бассейн, возможно, эти какие-то другие номера. Рядом с нашим отелем есть такой ресторанчик классный с террасой и с видом на яхточки. Можно посмотреть, прийти лодочки, попить чай, кофе. Вот, собственно, наш отель. А там можно тоже наверх подняться. На второй или на третий этаж. Там тоже такая же терраса есть. Мы чуть позже туда придем. А вот такую машину я не встречал еще, друзья. Это Maybach. Пикап. Mercedes. V12. 12-цилиндровый. О! И он припарковался прям об столб, короче. У него там сверху фары. И вот. Вот так выглядит, значит, парковка нашего отеля. Это парковка Марины вообще. Вон там амфитеатр, где мы вчера гуляли. А еще есть маленькая вот такая старенькая машинка. Интересная. Volkswagen Жук это, по-моему, если я не ошибаюсь. А вот ночью у нас здесь вот так вот красиво все подсвечивается. Пальмы зеленым, бассейн синим. И очень уютненько, атмосферненько у них здесь в ресторане, соответственно. Сейчас пойду пить чай, ужинать и монтировать для вас видео. Друзья, завтраки, как всегда, в Хилтоне безупречны. Оливки, мед, два вида меда. Сколько здесь? 6 видов сыров, как минимум. Даже больше, около 10 видов сыров. Йогурт, колбаски всякие. Сухие завтраки на любой вкус. Молочко. Яичница тоже нескольких видов. Обычные простые яйца. Варенье, джемы, финики, сухофрукты, нутелла. И самое главное, кофемашина есть. Ставите чашку, нажимаете капучино, и машинка готовит кофе. И еще плюс ко всему свежевыжатые соки натуральные, апельсиновые. Чай. Можно хлебушек греть. Делать тосты, здесь такая специальная машинка, сюда закидываете, и он потом будет теплый. Практически нет свободных мест, все столы заняты. И вот этот балкон, про который я вам вчера говорил, здесь тоже можно позавтракать. Прямо на берегу Марины мы живем. Нама. Бар. Погода нас балует, сколько мы уже здесь находимся. Мы ни разу еще не попадали в дождь, на самом деле. Это очень круто, что зимой нет дождя у нас.
Мы сейчас решили тут подняться повыше, посмотреть, сделать обзор и, возможно, найдем отель какой-то, в котором остановимся на Новый год, потому что я не хочу туда ехать, в сторону Измира, потому что чем дальше мы едем в сторону Измира, в сторону Стамбула, тем холоднее. Люди остановились на автодоме, на таком, и у них вот окна на обе стороны. С одной стороны у них вот такой вид здесь, значит, на гавань. С другой стороны вот вид на крепость, на тоже на залив. Вот эта вот яхта, которую мы с вами проплывали, когда шли со стороны дачи. Крепость. Там марина, центр Бодрума. Там мы с вами ночевали сегодня в Хилтоне. Это действительно мельница. Они прям даже выглядят как мельницы. И здесь вплоть до 70-го года прошлого столетия здесь делали муку. Достаточно современные сооружения, но все равно они вот в упадке сейчас вот в таком. Здесь такая площадочка возле этих мельниц. И, в принципе, сюда можно приехать, остановиться на чем-то на своем, на каком-то своем автодоме или еще на чем-то таком. Прямо на скале, на горе. Там чуть ниже отели, а вот сверху здесь кроме мельниц ничего нет. Вот там, значит, у нас с вами Бодрум. А вот это уже пошли прилегающие города, города-спутники, то есть рядом с Бодрумом есть еще много разных всяких городов, всяких разных мест, где можно отдохнуть. Мы сейчас с вами туда тоже поедем, там покатаемся, поснимаем. Вот, друзья, вот такой вот вид, значит, открывается здесь на вот эти окрестности Бодрума, на Бодрум, на города его, которые рядом с ним. Все они в белом таком стиле Санторини. И вот этот вот автодомик здесь особняком стоит. И мопед у них есть. Они мопед, кстати, возят. У них вот здесь вот такая штука приделывается. И они туда свой мопед грузят. И автодом паркуют. И на мопеде катаются, изучают окрестности. Мы тем временем едем в отель Рамада. Это сеть отелей. Здесь по Турции есть. Мы сейчас хотим у них узнать, будет ли у них Christmas гала-ужин, вернее, новогодний гала-ужин. В некоторых отелях в Турции, если вы на Новый год покупаете себе пропуск на гала-ужин, то вам могут подарить комнату. Либо наоборот, если вы бронируете комнату, вас запустят бесплатно на гала-ужин, на концерт, на выступление. Обратный отсчет, возможно, какой-то диджей будет выступать. Наш первый отель на сегодня — это Рамада Resort Бодрум. Вот с такими мерседесами здесь G-класс. Большая редкость на самом деле встретить здесь такие машины, потому что у них здесь не любят внедорожники. Они здесь в основном на малолитражках катаются. Я пока пойду поснимаю. О, здесь вот так у них все. Значит, здесь водичка течет. И весьма уютно. Ну, многое сейчас, конечно же, здесь что не будет работать. Но бассейны прям крутые. Это бассейн или фонтаны? Это фонтаны, по-моему. Здесь еще есть такие бассейны. А это просто фонтаны. Для начала. Ну, они вот уже такую елочку здесь нарядную сделали. Вот здесь у них, значит, ресторан и бар. Таким вот видом. Ну, можно же сделать здесь какие-то вечериночки на Новый год, выступать, выступления. А у них, по-моему, все закрыто. Сейчас посмотрим. О! Здесь у них вот такое вот объедение. Холодильниках с датами, рибай-стейк. Короче, обычный простой ресторан. А, и вот эти вот штуки, они открываются летом. Они раздвижные. Это все открывается, раскрывается, и получается открытое место. А здесь вот бар как раз-таки. Ну а что? Можно же здесь какие-то мероприятия проводить. Да-да, вон я вижу, будет выступление здесь. Там реклама выступления, и
Короче говоря, вот с таким вот видом здесь это все будет праздновать. Вон там огонь зажгут в очаге. И вот здесь чей-то домик на холме. Симпатичный такой. И будет вот здесь выступление, представление. После представления вкусные угощения. Ресепшн. Садовники работают. Ну, в отеле сразу видно, очень мало гостей. Прям очень мало. О, кошка. Какая черная пантера. Пантера, иди сюда. Фотографироваться пошли. Чё у тебя с ушами? Тебе чё, уши подстригли? Тебе уши подстригли, да? Теперь ты всех боишься. Открывай. Мераба. Да, в шахматы можно играть. Здесь еще брякалка есть, бримчалка. Играть. Рояль. Рояль или пианино, не знаю. Ну, весьма такой уютненький отельчик. Ресепшн. Кактус бар. Давайте зайдем. Да. Вот такая здесь атмосфера. Праздничная такая атмосфера здесь. Очень уютно. Кактус бар. Там тоже на улице можно потусоваться. Да, вот здесь будут они огонь разжигать и что-то готовить. Отель очень большой, но он пустует. Только кошки, две кошки, и все. Ничего нету. В бассейне никто не купается. Потому что зима. Зимой мало кто приходит. Кошка, привет. Ты не боишься людей? Ты что, боишься тоже людей? Да не бойся, это же простая камера. Да? Обычная камера. Что страшного? Простая камера. Бывают кошки, которые боятся, а бывают кошки, которые как собаки показывают окрестности. Все такое. Ты мне что, показываешь окрестности? Так, Шиша и лаунж-бар. Ну все, закрыто. А так вообще, в принципе, отель интересный. Просто здесь мало людей будет, и, наверное, здесь будет скучновато, конечно, на Новый год обычно... Если люди приезжают, то они сразу уже накануне прям заезжают много-много людей. Около 40 человек сейчас здесь всего лишь в отеле. И, короче говоря, 2000 лир стоит на человека здесь праздник без комнаты. А с комнатой получается 8000 на двоих. У них здесь повсюду кошки. Она кого-то хочет поймать, между прочим. В общем, мы подумаем. Возможно, мы просто через Booking это место забронируем. Мы сейчас посмотрим артистку. Здесь артистка, которая будет выступать. И там потом видно уже будет. Понапридумывали специальные названия. Claypot Restaurant, Mystic Wellness. Вот здесь, если кто-то хочет, можно причесаться прямо в лобби сразу. Практически весь этот полуостров, вот мы сейчас здесь катаемся, здесь либо что-то новое строят, либо уже существующее ремонтируют, либо все закрыто. Вот самосвалы ездят, возят щебенку. И практически все здесь стоит на паузе. Зато мы с вами сейчас на краешек подъедем и увидим греческие острова. Практически все здесь как-то сейчас либо закрыто, либо очень мало гостей. Я, честно говоря, ожидал, что здесь будет как-то более оживленно. По сравнению с центральной частью Турции, Бодрума, они там даже на улице хотят какие-то представления сделать.
Здесь, мне кажется, будет это все совсем скучно. А вот здесь что-то прям и мечеть строят. Следующая наша остановка, друзья, это Редисон. Вот здесь АКМ с российскими номерами приехала машина. Редисон Коллекшн Бодрум. Отельчик. Гала-динер и вся информация. Мы сейчас попросим по программку. Печеньки здесь встречают, угощения. Так, здесь что? Ресторан с коньячком. С коньячком. Весьма уютно, между прочим. Опять кошки и никого, кроме кошек. А здесь есть у них порт. Хабо. Так. Бассейн. Да, здесь марина. Прям можно в этот отель зайти на своей лодке. И, короче говоря, здесь сразу переночевать. Вот приехали вы в этот отель. Ага, и марина, да, это не отель, а просто отель находится в марине. И марина вот такая вот малюсенькая. Просто очень тихо. Тихо, спокойно. Отель находится прямо на набережной. И они здесь интегрированы так тесно. Прям сразу выход на набережную с отеля по лесенке. И такой здесь у них зеленый пляж с тропиночками. Очень уютно. Прям можно сразу прийти позагорать. Я так понимаю, это пляж отеля, скорее всего, частный. Здесь такой спокойный отдых, семейный. И ничего особенного. Маленький пляж уютный, с пальмами. Ну, немножко грязноватый. С камушками, с галькой, перемешку с песком. Пирс зимой закрыт, не работает. Пабы с весьма такими демократичными ценами, я бы сказал. Спа-джим, здесь все интегрировано. Отель интегрирован в марину, и вообще все как-то здесь рядом. И все такое новенькое. Либо новенькое, либо очень ухоженное. Так, здесь Балкан Копрусу. Да, прям такие лодочки у них здесь. Все. Все уютно, комфортно. Вот на лодочке придете сюда, на своей парусной, припаркуетесь, и все. Вот вам отель, вот вам кофейня. Все рядом. Даже кот, даже рыжий кот есть. Вот рыжий кот, пожалуйста. Hotel Yacht Harbor. Реально, как будто Венеция. Удивительное место, короче говоря. А это для водных мотоциклов такие домики специальные у них. В марине есть специальный домик, водные мотоциклы, чтобы тоже. Каждый день я в Турции что-то удивительное встречаю. Вот вы могли подумать, что в Турции где-то вот вы увидите вот такой заброшенный... Heaven. Я подозреваю, что вот это тоже либо отель, либо какой-то такой гостевой дом. Вон там телевизор смотрят. Собака. Собака, привет. Там, по-моему, у кого-то йога в доме. Вот это тоже. Вот вроде бы публичное место. Вроде бы кафе. И вот как понять? Либо это от отеля что-то. Вот столы, стулья. Пожалуйста. С видом на яхты. Очень красиво. Сам по себе полуостров какой-то стрёмненький вроде такой. А вот мы нашли возле Редисона
такие места увлекательные, интересные. Почта. А, это кафе. Это кафе. И рядом с кафе. Рядом с кафе бар. Угу. Это они стулья здесь понаставили. Понарасставили. Да, да. Это кафе, оказывается. Кафе в какой-то будке такой. И это они понаставили стульев здесь. Ну, очень классно. И вот есть такой... А здесь собаки. Тони! What is your name? Языке. Они друг другу кричат через речку. Через речку или через... А, здесь через кот можно пройти только. А это такая прям кофейня-кофейня. Здесь... Кофе можно прикупить. Мартини. Санта, stop here. Мерова. Посмотрите, здесь одно место уютнее другого. Они прям такие стулья здесь сделали, чтобы никто никогда не хотел отсюда уходить. И всякие разные бутики такие мимишные, милашные. Везде музыка Санта-Клаусная играет. Повсюду кафе. И как будто действительно какую-то Венецию они здесь замутили. Потому что везде вот эти каналы, везде вот эти мостики. Постарались, постарались. А я ездил, думал, как так? Вот, омлет 65 лир. Можно здесь завтрак сделать. А вот это вот деревяшки сделали специально, чтобы люди могли сидеть, типа лавочки. И смотреть на воду, на яхты смотреть. Кофе пить, чай пить свой любимый. Вот это кафе Дуньясы. Это тоже турецкая сеть по всей Турции. А вот это вот Редисон там на заднем плане. Это где мы с вами сейчас гуляли. Ну, собакам, всяким разным кошкам, конечно, здесь прям кайф. И здесь никто не шугает, никто не гоняет. В общем, наверное, здесь скучновато будет. Здесь никаких диско, танцев не будет. Здесь все такое кози, релакс. И вот это вот место называется вот так. Unheaven, Aspat. Опять вернулись в Редисон. Сейчас зайдем. Сейчас сначала в туалет к ним здесь сходим. А потом зайдем, все узнаем. Вот такие у них крутые туалеты здесь с кремом. И со всеми делами. И с сидушкой еще. Вот с кремом. А в мужском сидушек нет, например. Заходи, не стесняйся. Зато в мужском писсуары есть. Такие. 120 евро стоит вход в ресторан. С напитками все включено. Кто-то на автодоме приехал. Там автодом на парковке отеля стоит. А здесь электрические машины можно заряжать, заправлять. В принципе, у них там напитки хорошее вино, дорогое. На 120 евро можно выпить, если вы пьете алкоголь. Я просто как бы не пью алкоголь, поэтому для меня это не актуально. Самое дорогое — это всегда алкоголь будет. В общем, друзья, вот так у них выглядит это все. Начало в 20:00 и до 12:30 это будет проходить. Вот здесь все хорошо, но только строительные машины ездят всю зиму. Строительные мешалки, эти бетономешалки, миксеры. И самосвалы ездят. И, в общем, вот выйдете из отеля, вот так вас будут встречать вот такие улицы здесь зимой. Друзья, а вот здесь вот, совсем близко, всего лишь в 4 километрах от Турции, находится греческий остров Кос. И я думаю, туда даже можно на лодке доплыть или как-то вплавь доплыть. И вот где-то вот на территории Греции, где-то вот на таком пляже просто выйти, и вы окажетесь просто тупо на территории Греции.
Этот остров любопытен тем, что это является родиной Гиппократа, и очень много разных там тоже замков, всяких достопримечательностей. Очень богатая история у него. И плюс ко всему остров находится на территории тектонических разломов, и очень часто там проходят землетрясения. Но самое интересное то, что он буквально вот здесь всего лишь в 4 километрах. Если на машине, это вообще за 5 минут, можно за 3 минуты до него доехать. Ну, по морю. Если был бы мост, можно было бы за 5 минут оказаться в Греции. Это второй по величине остров после Родоса. И он тоже входит в архипелаг этих всех островов греческих. Друзья, должен вам сказать, что вот эта вот часть Турции, эта территория Турции, она как вся какая-то сплошная стройка. Я не знаю, это зимой только здесь или постоянно здесь так. Но вот мы сейчас едем, еще здесь есть Swiss Hotel. И вплоть до того, что даже вот башенные краны стоят. И постоянно где-то что-то строят на каждом шагу. Очень плохие дороги. Я такие дороги плохие вообще в Турции нигде, наверное, не встречал. Они как-то вот отремонтированы, но очень плохо. Как будто бы какие-то временные дороги. Скорее всего, когда они здесь уже полностью закончат стройку, вот это все закончат строить, наверное, здесь и как раз и дороги после этого к этому моменту сделают. Очень много заброшенных строек. Вот Golden Beach Hotel. Много закрытых отелей. И природа тоже так себе здесь, на этом полуострове. Я думаю, самая красивая природа — это вот Олимпос, где мы там еще ехали, Каш, какие мы еще там города проезжали, Олю-Денис, там вот там действительно красивая такая природа, много зелени, а здесь вот какая-то такая большая строительная площадка, весь этот полуостров. Это вот со стороны как раз греческого острова Кас, который мы проезжаем. Кос, да? Да, они вот вроде бы строят. Здесь либо квартиры строят, либо отели строят. Но пока здесь, наверное, делать нечего. Есть здесь, конечно, и уже законченные объекты красивые. Ну, в основном вот мы едем, одна стройка заканчивается, начинается другой, забор строительный, и торчат арматуры, и еще плюс ко всему миксеры эти с самосвалами постоянно ездят, пылят. А мы вот приехали. Здесь у них, друзья, 1700 квадратных метров спа-зона. И фитнес, и плавательный бассейн внутри, джакузи, сауна, adventure shower. А здесь ресторанчик. Бассейн здесь есть, который снаружи. У них еще есть собственный пляж и ресторан, собственно. Не могу сказать, что прям гигантский ресторан, но интересное местечко. Сейчас узнаем по ценам. Он полукругом вот так расположен. И, скорее всего, не подогревается ресторан. У них здесь отель весь вот в таком вот стиле. Серым камнем. Отделан серым камнем. Ну, достаточно ветрено, прям серьезно ветрено. Много зелени. И вот это вот, скорее всего, виллы. Виллы — такое большое размещение. Ну, не могу сказать, что прям здесь так все чисто, культурно, но какой-то он холодный, этот отель. Такой, как будто бы какой-то строгий, заброшенный.
зелени очень много. Прям очень-очень много. Свой собственный пляж. Там я вижу, человек купается. Но вот эти все активности летние, они все закрыты. И пирс тоже закрыт. Один и второй. У них здесь два пирса. И оба закрыты. А рядом еще есть какой-то отель. Да, здесь вот видно, как шел дождь, и это все прям смывало туда. Но они привезли песок, зато вот он, этот остров Кас, греческий. Там вот еще какая-то марина есть. У них здесь на самом деле повсюду марины. И по ценам здесь достаточно круто выходит. Я не знаю, почему такие цены там. $200-300 ночь стоит. Ну, включая вот разные программы вот эти все и разные выступления. А сам по себе отель такой компактный, очень маленький. И у них вот это вот корпусы, они двухэтажные. И они прям вот так вот компактно-компактно рядом друг с другом находятся. В общем, друзья, как-то здесь в этом отеле все неоправданно много все стоит. Много денег стоит. Короче, номер Sea View на одну ночь 9000 лир. На сад, с видом на сад, 8000 лир. И если вы хотите просто приехать на программу, посмотреть эту программку, шоу-программу Gala Dinner, то вы должны заплатить 3000 лир. Это почти $200 с человека. Я, честно говоря, не знаю, что здесь в Турции можно предоставить людям за 3000 лир. Возможно, для швейцарцев это как-то... Это же швейцарская сеть отелей. Возможно, для них это как-то, ну, нормально. Но я думаю, 3000 лир это прям как-то очень круто. И само по себе место такое слабенькое. Кажется, ну, я имею в виду, как вот эта вот вся эта арена называется, она такая слабоватенькая. Я думаю, она не дотягивает. И отель тоже. Возможно, там крутой спа очень, но, на мой взгляд, они должны на зиму делать скидки. Мне кажется, они по летним ценам работают. Поэтому мы возвращаемся в Бодрум. Здесь еще есть вот такая вот марина, достаточно большая. Димарин. И именно вот эти вот все отели лакшери, Рамада, Свисотель, по-моему, Риксос, они именно сосредоточены на вот этом вот месте, на вот этом вот полуострове, вдали от Бодрума. Ну, для меня, честно говоря, загадка, почему люди приезжают сюда, и отели не снижают цены. Здесь эти ездят бетономешалки, миксеры, ездят самосвалы, шумят, пылят, и вообще ничего общего с курортом нет, но отели все равно цены держат, причем вот этот Свисотель, у них вообще какие-то невероятные цены. Мы полдня ездим, катаемся вот по этому полуострову, здесь 4 города, включая Бодрум, и вот такая вот утопичная здесь обстановка. Я не знаю, может быть, мы, конечно, что-то не нашли. Вот единственное место, вот это мне только понравилось, где отель Редисон, да, был там? Где отель Редисон был, вот это единственное место мне понравилось. А так, в основном, в целом, остров, ну, не знаю, все говорят, вот Бодрум. А я, честно говоря, был, у меня ожидания были намного больше, что здесь как-то будет, ну, не знаю, покруче, наверное. По мне так, вот Кемер, наверное, намного поинтереснее эта часть, и там и зелени побольше. А здесь вот эти вот холмы, горы каменистые, и стройка, и плохие дороги, и вообще очень мало туристической инфраструктуры. Может быть, она, конечно, и есть. Хотели вот в этот Ялык поехать, сюда и сюда, сюда проехать. И, в общем, я в какой-то момент плюнул и решил просто вернуться в Бодрум и забыть вообще про этот полуостров. Потому что, смотрите, ну, вот реально я таких плохих дорог вообще,
можно сказать, нигде в Турции не встречал. Друзья, хочу вам еще один показать отель. Мы его тоже за 600 лир забронировали. Этот отель гораздо лучше, чем отель музей, в котором мы жили до этого. Он у него выходит вот так вот, с одной стороны окна выходят на бассейн, на город. Они там сейчас все ремонтируют. Вот так называется этот отель, Shark Club Hotel, 4 звезды. А вот так вот надо ездить в лифтах, обиженным друг на друга. Комната, в принципе, достаточно чистая, туалет тоже очень чистый. Все здесь, все принадлежности есть, все, что нужно, есть. Кровать белая, телефон, если что, если кто-то захочет позвонить. Достаточно просторная комната с видом на вот на парковку. Тут сразу наша машина припаркована. И с видом на гавань. Вот здесь вот есть мельница, которую мы с вами сегодня смотрели, только они отремонтировали. И эта мельница у них, в общем, в качестве ресторана используется.